Ну, сегодня мы вышли с тобой и не только с тобой, и с остальными ребятами с нашей общественной организации Народный центр экологического контроля. Вот. И Лодыжинская громадская рада. Поработали, посадили деревья. Следующий выход мы э, немножко приберем, чтобы можно было отдохнуть. Вот, вот смотри, Володя, Владимир Николаевич, вот мы прошлый субботник убирали, наводили порядок. Вот. Правильно? Садили какие-то деревья. И вот прошел год, и что творится? Поэтому я считаю, что такие мероприятия надо проводить и воспитательную работу и с населением, и с возрастающим поколением. О том, что все-таки, ребята, давайте будем бережно относиться, давайте будем приумножать то, что мы имеем, а не наоборот уничтожать. По данным европейских экологов, значит, если процент зеленых насаждений лесов в стране ниже 20%, это считается э, самым минимальным порогом. На сегодняшний день лесистость Украины составляет 15, примерно 9, ,10%. это ниже порога, установленного в Европе. Вот. А мы сегодня леса режем, вырезаем. Э, статистические данные говорят о том, что 15,9%. Но наверное, сегодня этот э, показатель значительно ниже, потому что даже по лодыжину мы видим, как внутри леса полностью кварталы дуба ясеня вырезается и вывозится, поэтому работа ту, которую мы проводим, то чем мы занимаемся, я думаю, найдет поддержку у наших жителей, у наших людей, вот. и городские власти прислушаются, чтобы мы занимались, чтобы побольше зеленых насаждений было в нашем городе и в его округе. По нормативом на одного жителя для обеспечения нормальной жизнедеятельности необходимо, чтобы приходилось примерно не менее 50 квадратов зеленых насаждений. А для городской черты, для городских жителей, там, где находятся промышленные предприятия, этот показатель равняется 300 квадратных метров на одного человека. Но если мы посмотрим, что творится у нас, не только в городе, а вообще по Украине, то эти показатели практически нигде не соблюдаются, не выдерживаются. Поэтому сажаем деревья, сажаем кусты, смотрим на то, чтобы никто ничего не уничтожал и не вырезал. Если вы смотрите, в нашем месте уже сколько давно садилось, как выше наше место было, І Тоді засну, да, і садили і зараз вже багато старих дерев вирізає комунальне господарство. І Коли якісь ремонтні роботи розкопують, теж багато дерев викопують, є вільні місця, вже, да, щоб хтось в місті, в самому в центрі, там зайнявся цим ділом. Це комунальне, діло ділом, звісно, комунального господарства, тому що в нас є план, тому що насадити можна де-небудь. Треба по плану. потому что где я вижу, где какие садят сами, а потом это на теплотрассе, ремонт идет, выкопывают и выкидывают. Уничтожают. Да, получается, что дерево посадили и через буквально речи, через два, Совершенно правильно, посадил. Владимир Николаевич, ты замечаешь, действительно, там проводятся работы, деревья насаждения уничтожаются, вот, а если садятся, садятся ну, они там, где впоследствии придется их все равно убирать. Вот. Поэтому, если каждый посудит по два дерева, которые необходимы для того, чтобы человек жил, говорят, что для того, чтобы обеспечить кислородом человеческую потребность, надо, чтобы было, росло рядышком два взрослых дерева. По 50-70 лет каждое. Вот. Поэтому 25 тысяч населения, умножаем хотя бы на два. В городе должно быть минимум 50-60 тысяч взрослых деревьев. Вот. Я посчитал возле своего дома. этот норматив в 3-4 на... рази общем ніж должно бути. Я думаю, що треба залучати молодь, привчати їх теж до того, те, щоб вони любили природу і трошки приложили свої. Я в дитинстві ще щоб... пам'ятаю добре, що в нас школи приходили, комунальний дорожний відділ, виїжджали і коло міста, і по місту ходили, комунальщики. були. Ми ходили, садили дерева, були мали. Там це ж будемо при. Это сколько, сколько лет? Мы уже лет 5-7 выходим, да, и на уборки, и на какие-то насаждения, вот. И, по крайней мере, мы здесь в округе никогда не видели, чтобы кто-то из власть имущих, кроме как чистить и мести центральные улицы организованно, вот. никто не выходит на берег-то. Мы не видим, правильно? Не мог, да, не видно было такого. Поэтому давайте по зову души, по велению сердца, все-таки это наша земля на которой мы родились, выросли, на которой, на которой мы живем, живут наши дети, наши внуки. Сделаем, чтобы она была лучше, была краше. Вот. Все зависит от нас, от нашего стремления. Ну и думаем, что будут следующие выборы, придут депутаты, придет такая власть, которая будет заинтересована, чтобы не просто пилился лес, не просто уничтожалось, уничтожали зеленое наслаждение, но что-то изменялось в лучшую сторону ровно 50 лет, когда я впервые попал на этот остров, который находится в среднем течении Южного Буга, город Ладыжин, Винницкая область, это центральная Украина. Что произошло за 50 лет? Ну, конечно, выросли деревья, и многое изменилось на этом острове. Он, во-первых, стал меньше, потому что вода его размывает. Русло на котором мы плавали лодкой, будучи еще пацанами, на сегодняшний день стало непроходным. Вот. Второе русло, так оно и существует. Ну и жизнедеятельность человека привела к тому, что такие негативные явления, как засоренность берега и воды, привела к тому, что находиться здесь, отдыхать здесь, хотя мы ежегодно выходим на какие-то мероприятия наводим порядок занимаемся уборкой сажаем деревья вот, приводит к тому что практически приходить сюда не хочется хотя желание очень большое есть природа тишина зеленый уголок но то что творится посмотрите на берегу бутылки в воде шприцы использованные все это оставляет очень негативный осадок в человеческой душе. Поэтому вопросами экологии, вопросами охраны окружающей среды мы и занимаемся. Если говорить по большому счету, вода, воздух, земля – это то, чем человек живет, что необходимо для его человеческой жизни. И такое отношение варварское к природным ресурсам является негативным, которое влияет на нашу жизнь. И что мы оставим нашим потомкам? Об этом надо задуматься, поэтому просто надо работать, об этом надо тормошить власть и подрастающее поколение воспитывать, чтобы мы как можно дольше и, возможно, бережнее относились к нашей природе.